Здравствуйте, с вами Декстроук. Сегодня я буду делать видео, как сделать палатки и про костры для для похода. Вот так. Так, в первую очередь ставим команду глок. Вписываем туда команду, активируем, ждем завершения постройки, и мы видим туда другой командный блок. В нем надо вписать вторую команду. Я выложил, не знаю, тоже вписываем, закидываем. Команду может быть. Я скину видео. Там увидите команду первого, команду второго. Так, вот теперь это нам не нужно. Команда третья. Третья табличка. И у нас появились какие-то яйца на английском языке. Кто знает английский, кто нормально поймет, но я уже с этим все разбирался. Первое у нас это обычный костер. Кстати, он будет светиться, потому что он там вот, как вы видите, это фонарик стоит. Так что не буду пока раскрывать. Вот это яйцо, оно уничтожает костры. Последнее яйцо. Мы заспавнили тут костерчик. Что он не горит, что он не жарит. Во-первых, можно закинуть туда уголь, но у меня анимации не будет, смотря как у вас. Потихоньку сейчас нужно закидывать. Я услышу звук, а у вас должна была появиться дыра. Вот, все, я услышал звук. Так, теперь можно там жарить еду, но у меня только жарится вот так. Баранину. Кидаем. Не жарится. Свинину. Вот, говядина. Не жарится. Вот, они не жарятся, не горят. Сейчас это уничтожим. Вот, они у нас не жарятся. Так, еще оставим. А вот свинина, она жарится. Сейчас опять закину туда угля. Все, костер загорелся. И со скорым временем свинина будет готова. Извините за хриплый голос, у меня что-то горло болит так. Вот это. И, кстати, я, наверное, уже спалил это. Когда мы близко подходим, мы можем их поджечь. Лучше близко не подходить. Ладно, давайте уже дождемся, пока нам свининка пожарится. Я даже перейду в выживание. Как долго. Давай. Вот, мы пожигаемся, вот свинина пожарилась. Как она не живет? Попробуй, я все стороны. У меня почему-то она не живется. Это какой-то баг, видимо. То, что ее надо брать с той стороны, с какой ты поставил вот это, костер. Мне кажется, это баг какой-то. Ладно, получилось. Жареная свинина, она не нужна. Сейчас перейду в креатив. Все. Дальше у нас идет большая палатка. Короче, большая палатка. Не надо поспать. Вещей поделать, посидеть на стульке. Не знаю, у меня тут не работает стул. Не работает. Он работает так-то иногда. Но у меня вообще-то
палатка какая-то баганная. Следующая палатка это маленькая походная палатка. Вот тут уже все работает. Тут прям коврик посидеть. И поспать. Сейчас поспим. Бывает, что кроватки одноразовые. Вот такой у меня лагерь маленький. Так, следующее. Это яйцо спавна, даже это не спавн, это яйцо, которое удаляет палатку, наоборот. Не призывает, а удаляет. Иногда надо даже задевать костер, вот как вы сейчас видели. Хопа, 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 и нету. Это я уже вам говорил. Уничтожает костер. Сейчас, еще раз протестим. Все, костра нет. И у вас, ну, это может получиться типа такого. Типа такого. Может у вас получиться. Типа такого. Надеюсь, вы не удивлены. Ну, чем тут удивляться? С вами был Декстрок. И всем пока-пока-пока.